Вось пераход ад заклікаў да дзеянняў гэта крымінал. А пакуль ты на словах ты гаворыш, Амерыка дастаткова моцная краіна, яна не боится слова. Беларускі рэжым, ён настолькі слабы, што ён боится просто крытыкі. Неважно якой. Крытыка, неважно якой форме она выказаная. Беларускі рэжым боится слова, і за гэта ён наказвае. Гэта і 130 артыкул, і 368, і 369. Гэта адказнасць за слово. Якие это слова? Это уже другое. Отказ – это ответственность за конкретные призывы совершенно. Ну, какая же отказность за слова? Калі рэжым боится призывов, тогда он сажает людей в тюрьму. Калі держава не боится... Если человек призывает идти на улицу, свергать государственный строй конституционный, это что? Нарушение или нет? Не. Пакуль ён только закликает, это не порушение. Это только слово. То есть надо подождать, пока выйдет толпа народу, нужно будет их разогнать, все пострадают, и уже после этого тогда это будет как бы, ну, нормальное нарушение. Народу, коли она разобье шкло, коли она устроит там, не веду, беспарадки массовые, вось тады наказывать тых, кто конкретно разбил шкло, кто устроил там, не веду, что там, перекрыццё, подпалы там и так далее, кто дал в морду ментам. Вось гэтых людей можно наказывать. Калі люди просто вышли на вуліцу, гэта называется свобода слова. И гэта істотная розница, тое, чаго не разумеюць беларускія дзяржаўныя. Это называется незаконное массовое мероприятие.